комитет Пермской городской думы утвердил должности главы Свердловского района Ивана Воронова. Его поддержали не только члены комитета, но и депутаты, избранные от Свердловского района. Однако стоит отметить, что сам господин Воронов ранее возглавлял Ленинский район, но покинул этот пост после трагедии в Хромой лошади. Не беря в расчет этого факта, следует отметить, что кадровая политика в Перми неверна по своей сути. Из года в год тусуется колода одних и тех же чиновников. Любые новички, если и появляются, то лишь потому, что являются чем-то ставленниками. В этой связи даже приход варягов в краевую власть не является показательным. Ведь, по сути, Виктор Басаргин привлек именно тех, кого более или менее знает. На словах мы имеем ситуацию, когда на всех уровнях власти говорят о привлечении кадров со стороны, формировании различных резервов, а на деле получается, что все строится по принципу личной преданности. В итоге напрашивается один простой вывод. Власти нужны не профессионалы, а наиболее проверенные бойцы, на которых в случае чего можно опереться, ведь ситуации бывают разные.